Урок 1. Изучение английского языка для студентов университетов. Привет, Анна. Вы заметили какие-либо изменения в университетском колледже в последнее время? Урок Привет, 1. Анна. Вы Изучение заметили какие-либо английского изменения языка в они внедрили университетском колледже в несколько новых последнее время? технологий в классах. В самом деле, это интересно. Какие технологии они используют? Что ж, они внедрили интерактивные смарт-доски для лучшего взаимодействия во время лекций. Отлично. Думаю, это сделает обучение более увлекательным и эффективным. Определенно. Кроме того, они начали предлагать онлайн-курсы для студентов, предпочитающих дистанционное обучение. Это разумный шаг. Это позволяет учащимся более гибко планировать свое расписание. Совершенно верно. Кроме того, они обновили библиотеку цифровыми ресурсами и электронными книгами. Это просто фантастика. Это гораздо удобнее, чем носить с собой тяжелые учебники. Я полностью согласен. Университет хорошо адаптируется к цифровой эпохе. Приятно видеть, как технологии меняют учебный процесс. Совершенно верно. Для нас важно быть в курсе последних достижений. Вы правы. Использование технологий поможет нам преуспеть в учебе. Определенно. Давайте воспользуемся этими возможностями по максимуму и преуспеем в обучении. Совершенно верно. Давайте примем изменения и сделаем время, проведенное в университете, значимым. Не могу не согласиться с этим. Давайте будем действовать на опережение и максимально эффективно использовать наши ресурсы. Мудрые слова. Вперед к успешному академическому путешествию. Урок 2. Изучение маркетинга влиятельных лиц. Привет, Анна. Вы когда-нибудь задумывались об эффективности маркетинга влияния? Безусловно, привет, Джон. Маркетинг влияния в последние годы значительно набрал обороты. В самом деле, я слышал неоднозначные мнения о его влиянии. Что вы думаете? Что ж, я считаю, что маркетинг влияния может быть очень эффективным, если проводить его стратегически. Это интересно. Как компаниям обеспечить успех с помощью инфлюенсерного маркетинга? Для компаний очень важно выбирать влиятельных лиц, чьи ценности соответствуют их бренду. Ах, поэтому аутентичность играет ключевую роль в маркетинге влияния. Совершенно верно. Потребители лучше реагируют на искреннюю поддержку. Вполне логично. Как вы думаете, влиятельные микролюди или знаменитости более эффективны? Это зависит от целевой аудитории и целей компании. У микроинфлюенсеров часто более заинтересованные последователи. Это хорошие замечания. Вовлеченность имеет решающее значение для успешной маркетинговой кампании. Определенно. Важно проанализировать показатели вовлеченности влиятельных лиц, прежде чем сотрудничать с ними. Я согласен. Итак, как вы думаете, влиятельный маркетинг может работать для всех типов продуктов? Это может быть эффективно для различных продуктов, но важно найти подходящих влиятельных лиц для каждой ниши. Верно,
Ключевым моментом является поиск влиятельных лиц, которые действительно связаны с целевой аудиторией. Совершенно верно. Речь идет о создании доверия и доверия со стороны потребителей. Понимаю. Маркетинг влияния кажется мощным инструментом при правильном использовании. Это определенно может повысить узнаваемость бренда и увеличить продажи. Приятно это знать. Я учту это при разработке будущих маркетинговых стратегий. Это стоит изучить. Маркетинг влияния может изменить правила игры для бизнеса. Спасибо, что поделились своими мыслями. Я благодарна за это. Добро пожаловать! Не стесняйтесь обращаться к нам, если у вас есть еще вопросы. Я так и сделаю. Давайте продолжим учиться и открывать новые способы преуспеть в мире маркетинга. Урок 3. Важность чтения для детей. Привет, Анна. Вы заметили, как каждая библиотека поощряет детей к чтению? Безусловно, привет, Джон. Библиотеки играют решающую роль в развитии навыков чтения среди детей. Приятно это слышать. Как вы думаете, почему чтение важно для детей? Что ж, чтение помогает детям развивать языковые навыки и развивает воображение. Это правда. Это также знакомит их с разными культурами и точками зрения. Абсолютно. Чтение расширяет их кругозор и способствует развитию эмпатии. Я согласен. Считаете ли вы, что родителям следует активно участвовать в чтении своих детей? Определенно. Родители могут читать вместе со своими детьми и создавать атмосферу сближения. Звучит замечательно. Как родителям сделать чтение более приятным для детей? Они могут выбрать книги, соответствующие интересам ребенка, и превратить это занятие в увлекательное занятие. Ах, поэтому важно найти книги, отвечающие предпочтениям ребенка. Совершенно верно. Это помогает детям развивать любовь к чтению с раннего возраста. Это важно. Как вы думаете, цифровые книги также эффективны, как и книги в бумажном виде? Цифровые книги удобны, а книги в бумажном виде приносят ощутимые впечатления. Понимаю. Таким образом, сочетание того и другого может быть полезным. Да, речь идет о поиске баланса, подходящего для каждого ребенка и его семьи. В этом есть смысл. Как обеспечить каждому ребенку доступ к книгам и библиотекам? Крайне важно продвигать программы по борьбе с неграмотностью и предоставлять ресурсы обездоленным сообществам. Я согласен. Доступ к книгам должен быть правом каждого ребенка, независимо от его происхождения. Совершенно верно. Это расширяет их возможности и открывает перед ними безграничные возможности. Я рада, что прилагаются усилия для того, чтобы сделать чтение доступным для всех детей. Это коллективная ответственность. Давайте продолжим выступать за грамотность и обучение. Не могу не согласиться с этим. Вместе мы можем оказать положительное влияние на жизнь детей. В этом и заключается дух.
Давайте вдохновим юные умы и воспитаем любовь к чтению. Определенно. Впереди будущее, в котором у каждого ребенка будет возможность исследовать мир с помощью книг. Урок 4. Изучение развития персонажей в романах. Привет, Анна. Вы заметили, что персонажи этого романа имеют широкий спектр личностей? Безусловно, привет, Джон. Автор проделал огромную работу по разработке разнообразных и сложных персонажей. Это интересно. Как вы думаете, как развитие персонажей влияет на историю? Что ж, сильная проработка персонажей добавляет сюжету глубины и реалистичности. Понимаю. Это помогает читателям глубже познакомиться с персонажами. Именно так. Когда персонажи чувствуют себя аутентичными, читатели с большим интересом относятся к их путешествиям. В этом есть смысл. У тебя есть любимый персонаж из этого романа? Верю. Меня вдохновляют решимость и стойкость главного героя. Отлично. Какие методы используют авторы для создания ярких персонажей? Авторы часто используют диалоги, действия и мысли, чтобы раскрыть черты и мотивы персонажей. Ах, значит, это комбинация разных элементов повествования. Определенно. Речь идет о создании многомерного и привлекательного персонажа. Я согласен. Как вы думаете, должны ли персонажи меняться на протяжении всей истории? Совершенно верно. Дуги персонажей добавляют глубины и позволяют личностно расти и трансформироваться. Это правда. Это делает историю динамичной и увлекательной. Да, и это также отражает сложности реальной жизни. Понимаю. Можете ли вы привести пример хорошо развитого персонажа из другого романа? Конечно. Убить пересмешника, Аттикус Финч, яркий пример морально честного и сострадательного персонажа. Отличный пример. Сложные персонажи, такие как Аттикус, оставляют неизгладимое впечатление на читателей. Определенно. Они делают историю незабываемой и заставляют задуматься. Меня вдохновляет читать больше романов с хорошо проработанными персонажами. В этом прелесть литературы. Она позволяет нам исследовать глубины человеческой природы через этих персонажей. Вы правы. Удивительно, как авторы своими словами воплощают персонажей в жизнь. Совершенно верно. Давайте продолжим изучать разные романы и замечательных персонажей в них. Мне не терпится погрузиться в новые истории и открыть для себя новых интересных персонажей. В этом и заключается дух. Приятного чтения и приятного путешествия с этими очаровательными персонажами. Спасибо. Давайте вместе продолжим расширять наши литературные горизонты. Урок 5. Выражение добрых пожеланий. Привет, Анна. Я хотела бы поделиться своими сердечными пожеланиями ему и его людям. Привет, Джон. Это очень любезно с твоей стороны. Желать счастья и процветания – прекрасное чувство.
Я верю, что искренние пожелания другим могут оказать положительное влияние. Совершенно верно. Это показывает сочувствие и развивает чувство доброй воли. Я желаю ему и его народу светлого будущего, наполненного радостью и успехом. Спасибо. Надеюсь, что их путешествие будет наполнено множеством благословений. Уверен, что ваши искренние пожелания будут высоко оценены. Я очень на это надеюсь. Важно распространять позитив и добрые намерения. Совершенно верно. Миру нужно больше доброты и добрых пожеланий. Я согласен. Это небольшой жест, но он может сильно повлиять на чей-то день. Определенно. Простые добрые поступки могут вызвать волновой эффект позитива. Я желаю ему и его народу силы и стойкости в преодолении любых трудностей, с которыми они могут столкнуться. Это очень сильное желание. Пусть они найдут в себе смелость преодолеть любые препятствия. Спасибо. Давайте продолжим дарить добрые пожелания и позитив окружающим. Я с вами. Вместе мы можем изменить жизнь людей к лучшему. Совершенно верно. Мы живем в мире, наполненном счастьем, процветанием и добрыми пожеланиями для всех. Приветствую вас. Давайте продолжим вдохновлять и вдохновлять других своими добрыми словами. Вы абсолютно правы. Давайте продолжим распространять любовь и добрые пожелания. В этом и заключается дух. Желаю вам также счастья и процветания. Спасибо. Пусть наша дружба и дальше приносит радость и позитив в нашу жизнь. Урок 6. Конец приключений. Привет, Анна. Наконец-то мы собираем вещи уставшими и грязными. Мы отправляемся домой с воспоминаниями о нашем приключении. Привет, Джон. Это было настоящее приключение, не так ли? Несмотря на усталость, я в восторге. Абсолютно. Открывать новые места и расширять границы возможного было действительно приятно. Я согласен. Удивительно, как выход из зоны комфорта может привести к невероятным впечатлениям. Острые ощущения от неизвестности и чувство выполненного долга оправдывают все это. Определенно. Именно такие моменты напоминают нам о красоте жизненных приключений. А трудности, с которыми мы столкнулись на этом пути, только укрепили нас. Это правда. Преодоление препятствий повышает устойчивость и способствует личностному росту. Удивительно, как природа способна вдохновлять и омолаживать нас. Совершенно верно. Находясь в окружении захватывающих пейзажей, мы восстанавливаем настроение. Я благодарна за возможность отвлечься от повседневной рутины и погрузиться в природу. Я тоже. Это освежающий отдых от шума и суеты городской жизни. Созданные нами воспоминания останутся с нами навсегда. Они словно сокровища, которые мы храним в наших сердцах. Действительно, эти воспоминания всегда будут вызывать улыбку на наших лицах и тепло в наших душах.
Теперь, вернувшись домой, мы можем обдумать извлеченные уроки и достигнутый рост. Определенно. Этот опыт формирует нас и расширяет наши перспективы. Это напоминание о том, что жизнь — это непрерывное приключение, наполненное взлетами и падениями. Совершенно верно. Мы должны принять это путешествие, потому что именно оно делает жизнь по-настоящему интересной и значимой. Не могу не согласиться с этим. Давайте беречь эти воспоминания и будем с нетерпением ждать будущих приключений. Вас ждет еще больше захватывающих впечатлений и радости от исследований. Приветствую вас. Пусть наша жизнь будет наполнена большими и малыми приключениями. Аминь на это. Давайте воспринимаем каждый день как новый шанс для открытий и роста. Хорошо сказано. Спасибо, что поделились со мной этим невероятным приключением. Спасибо и вам. Без тебя рядом со мной все было бы по-другому. Вот и подошло к концу это приключение и начало еще многих других. Урок 7. Битвы перед сном. Привет, Анна. Я думаю, это так несправедливо. Думаю, я уже достаточно взрослый, чтобы не спать хотя бы до 9 часов вечера. Привет, Джон. Я понимаю. Откуда ты? Бывает неприятно, когда правила отхода ко сну ограничивают. Именно так. Мне кажется, что со мной обращаются как с маленьким ребенком, когда я хочу больше свободы. Важно выразить родителям свои чувства и опасения. Возможно, они не понимают, что вы чувствуете. Вы правы. Открытое общение поможет им понять мою точку зрения. Возможно, вы сможете спокойно поговорить с ними и объяснить, почему, по вашему мнению, вы готовы к более позднему сну. Неплохая идея. Я могу изложить свою позицию и показать им, что я могу нести ответственность. Также важно показать им, что вы понимаете важность хорошего ночного сна. Я могу объяснить, что достаточный отдых имеет решающее значение для моего роста и благополучия. Это отличное замечание. Родители обычно уделяют приоритетное внимание здоровью и развитию своих детей. Я также могу предложить компромисс, например, постепенно увеличивать время сна на 15 минут каждую неделю. Это разумное предложение. Это показывает, что вы готовы пойти им навстречу. Надеюсь, они увидят, что я взрослею, и ответственно отнесутся к позднему отходу ко сну. Рассмотрение вашего запроса может занять некоторое время, поэтому наберитесь терпения и понимания. Я учту это. Важно подойти к разговору со зрелостью и уважением. Совершенно верно. Покажите родителям, что вы можете спокойно и уважительно вести беседы, пойдет вам на пользу. Спасибо за совет. Полезно, когда об этом можно с кем-то поговорить. Добро пожаловать. Я здесь, чтобы поддержать тебя. Расскажите мне, как обстоят дела с вашими родителями. Я так и сделаю. Я ценю вашу поддержку и рекомендации. Помните, что даже если результат не совсем соответствует вашим ожиданиям, важно уважать их решение. Понимаю. В конце концов, они руководствуются моими интересами.
Это правильный подход. Удачи в переговорах перед сном. Спасибо. Я сделаю все, что в моих силах. Урок 8. Завоевание и сокровища. Привет, Анна. Вы когда-нибудь слышали о главных городах Чипчиц? Люди Писарк изъяли их золото и изумруды. Привет, Джон. Да, я читал об этом историческом событии. Это был важный момент в завоевании Америки. Удивительно, как соблазн богатства побудил исследователей отправиться на неизведанные территории. Совершенно верно. Стремление к богатству и сокровищам было движущей силой на протяжении всей истории. Писаро и его капитаны, должно быть, столкнулись со многими трудностями во время своих экспедиций. Действительно, завоевание новых земель и цивилизаций было нелегким делом. Это потребовало большого мужества и стратегического планирования. Интересно, как они общались с Чипчиц и вели переговоры о приобретении сокровищ. Вполне вероятно, что они полагались на переводчиков или посредников, чтобы преодолеть языковый барьер. В этом есть смысл. Эффективная коммуникация имела бы решающее значение для успешных переговоров. Определенно. Понимание и уважение культурных различий было бы одинаково важно. Я могу себе представить, какой трепет и удивление испытали люди Писаро, узнав о богатстве чипчатов. Наверное, это было удивительное зрелище. Обилие золота и изумрудов просто захватывало бы дух. Интересно, как они перевезли такие ценные сокровища обратно на свои земли. Вероятно, им пришлось разработать безопасные способы транспортировки, чтобы сохранить сокровища во время путешествия. Удивительно думать об историческом значении и влиянии этих экспедиций. Совершенно верно. Завоевания Америки изменили ход истории и сформировали мир, в котором мы живем сегодня. Изучение этих событий помогает нам понять сложности нашей общей истории человечества. Это напоминание о различных культурах и цивилизациях, существовавших на протяжении веков. В самом деле, изучая историю, мы узнаем о победах, борьбе и достижениях человечества. Это свидетельство нашего любопытства и желания исследовать окружающий мир. Я благодарна за возможность узнать об этих исторических событиях и расширить свой кругозор. Я тоже. Это путь к открытиям и пониманию длиною в жизнь. Давайте продолжим углубляться в истории прошлого и раскроем скрытые сокровища знаний. Совершенно верно. Чем больше мы узнаем, тем больше ценим богатство нашего общего наследия. Спасибо за этот информативный разговор. Было приятно изучать историю вместе с вами. Точно так же. Мне всегда нравятся наши беседы. Давайте вместе продолжим поиск знаний. Согласовано. Впереди чудеса истории и безграничные возможности обучения. Урок 9. Манеры поведения за столом. Привет, Анна. Ты знаешь, что такое столовые приборы? Я имею в виду ножи, вилки и ложки. Привет, Джон. Да,
Под столовыми приборами понимается посуда, которую мы используем для еды. Это неотъемлемая часть сервировки стола. Ах, понятно. Итак, он включает в себя все инструменты, необходимые для еды. Именно так. Столовые приборы предназначены для того, чтобы сделать трапезу более удобной и приятной. Какие еще предметы обычно входят в сервировку стола, кроме столовых приборов? Ну а еще будет салфетка, которую используют для мытья рук или протирания рта во время еды. А, верно. Салфетка – важный аксессуар для поддержания чистоты и этикета. Совершенно верно. Считается вежливым класть салфетку на колени во время еды. Существуют ли какие-либо особые правила или этикет при использовании столовых приборов? Да, есть несколько общих рекомендаций, которые следует иметь в виду. Например, при разделке пищи вилку обычно держат в левой руке, а нож – в правой. Понимаю. А как насчет использования ложки? Есть ли особый способ держать ее в руке? При использовании ложки ее обычно держат в правой руке, как и нож. Однако оно может отличаться в зависимости от культурных традиций. Это интересно. Я и не подозревал, что манеры поведения за столом могут различаться в разных культурах. Да, традиции питания могут отличаться в разных культурах. Всегда приятно осознавать и уважать эти различия. Как насчет порядка использования посуды во время еды? Обычно посуду используют снаружи, причем в первую очередь используют самую дальнюю от тарелки. Это полезный совет. Это гарантирует, что для каждого блюда вы используете подходящую посуду. Именно так. Соблюдение этого порядка считается хорошим столовым этикетом. Есть ли другие важные правила поведения за столом, о которых нам следует знать? Да, их много. Например, жевать с закрытым ртом, не разговаривать с едой во рту и по возможности использовать посуду вместо рук. Все это служит отличным напоминанием о необходимости соблюдать этикет за столом. Совершенно верно. Важно помнить о своих манерах и проявлять уважение к окружающим. Я согласен. Вежливое и уважительное поведение за столом может сделать ужин более приятным для всех. Определенно. Это способ выразить уважение и признательность за еду и компанию. Спасибо, что поделились этими идеями. Я обязательно учту их. Добро пожаловать! Всегда приятно освежать наши манеры за столом. Приятного вам следующего приема пищи. Я так и сделаю. И я надеюсь, что у вас также будет много приятных и наполненных этикетом блюд. Спасибо. Давайте постараемся сделать каждый ужин приятным. Совершенно верно. Придерживайтесь хороших манер за столом и наслаждайтесь кулинарным искусством. Урок 10. Тарифы в бизнес-центре. Привет, Анна. Взимается ли плата за услуги бизнес-центра отеля? Привет, Джон. Обычно за пользование помещениями и услугами бизнес-центра может взиматься плата.
Понимаю. Приятно знать заранее, есть ли дополнительные расходы. Совершенно верно. Перед посещением бизнес-центра всегда полезно узнать о любых расходах. Какие услуги обычно предлагаются в бизнес-центре отеля? Бизнес-центр отеля часто предоставляет такие услуги, как печать, копирование, отправка факсов и доступ к компьютерам и интернету. Эти услуги могут быть весьма удобны для деловых путешественников. Определенно. Это избавляет их от необходимости искать внешнее оборудование для удовлетворения бизнес-потребностей. Как правило, плата за пользование бизнес-центром рассчитывается за каждое использование или фиксированная плата. Она может варьироваться в зависимости от отеля. Некоторые могут взимать плату за каждое проживание или предлагать пакеты с фиксированной оплатой в течение определенного периода времени. Понимаю. Поэтому важно проверить структуру цен и выбрать вариант, соответствующий вашим потребностям. Именно так. Это помогает планировать заранее и соответствующим образом планировать бюджет. Взимается ли дополнительная плата за такие удобства, как Wi-Fi или канцелярские принадлежности? Wi-Fi может быть включен в стоимость проживания в бизнес-центре, но лучше уточнить это в отеле. Что касается канцелярских принадлежностей, то за такие предметы, как бумага, ручки или конверты, может взиматься отдельная плата. В этом есть смысл. Важно заранее уточнить все возможные затраты. Совершенно верно. Это позволяет избежать сюрпризов при урегулировании счета. Есть ли определенные часы работы бизнес-центра отеля? Да, большинство бизнес-центров имеют определенные часы работы и закрытия. Приятно быть в курсе их графика. Это важно знать, особенно если у вас есть срочные деловые потребности в нерабочее время. Да, в таких случаях вам, возможно, придется договориться об альтернативном варианте или найти круглосуточный бизнес-центр, если таковой имеется. Спасибо, что поделились этой информацией. Это полезно для будущих деловых поездок. Урок 11. Культурное взаимодействие с местными жителями. Привет, Анна. Путешествуя в новое место, общение с дружелюбными местными жителями и знакомство с их культурой всегда являются изюминкой впечатлений. Привет, Джон. Я полностью согласен. Именно благодаря такому взаимодействию мы можем глубже понять и оценить место назначения. Совершенно верно. Как мы можем пообщаться с местными жителями и узнать их культуру? Один из способов – завязать беседу с местными жителями, будь то на рынке, в кафе или во время осмотра популярных достопримечательностей. Звучит как отличная идея. Непринужденные беседы могут привести к ценному культурному обмену. Определенно. Вы можете спросить их об их традициях, обычаях и даже рекомендациях по местной кухне или скрытым сокровищам. Это хороший подход. Это свидетельствует об искреннем интересе и уважении к их культуре. Еще один способ познакомиться с местной культурой – принять участие в общественных мероприятиях или фестивалях. Это очень интересно. Посещение фестивалей позволяет нам увидеть традиционные представления, музыку, танцы и попробовать местные деликатесы.
Да, фестивали – это яркие праздники, на которых местные жители демонстрируют свое наследие и традиции. Наверное, это отличная возможность погрузиться в местный образ жизни. Это действительно так. Мы можем воочию убедиться в обычаях и ритуалах, которые являются неотъемлемой частью их культуры. Есть ли какой-то особый этикет или обычаи, о которых нам следует помнить при общении с местными жителями? Всегда полезно изучить и понять основной этикет места назначения. Например, приветствие, жесты и соответствующая одежда. Это хорошие замечания. Знание культурных норм гарантирует, что мы проявляем уважение и избегаем непреднамеренных правонарушений. Совершенно верно. Местные жители ценят, когда посетители стараются понять и принять их обычаи. Думаю, такое общение также дает возможность практиковать местный язык. Да, попытка общаться на местном языке, даже используя простые фразы, свидетельствует о доброй воле и может привести к более значимым связям. Это отличный способ сломать лед и произвести положительное впечатление. Действительно, это помогает создать атмосферу дружбы и гостеприимства во время нашего культурного взаимодействия. Спасибо за эти ценные предложения. Я с нетерпением жду встречи с местными жителями во время моей следующей поездки. Добро пожаловать! Уверен, что благодаря этому культурному взаимодействию вы получите богатый опыт и оставите незабываемые воспоминания. Надеюсь, что да. Именно люди и их культура действительно оживляют место назначения. Совершенно верно. Наслаждайтесь путешествием, полным открытий и прекрасными встречами с местными жителями. Спасибо. Я воспользуюсь этими возможностями по максимуму и воспользуюсь культурным разнообразием, с которым сталкиваюсь. Урок 12. Виртуальный класс по зумбе. Привет, Анна. На прошлой неделе я присоединилась к виртуальному уроку зумба, и это было очень весело. Привет, Джон. Звучит захватывающе. Виртуальные занятия фитнесом могут стать отличным способом оставаться активным и в то же время получать удовольствие. Абсолютно. Инструктор по зумбе был энергичен, а музыка звучала просто фантастически. Прекрасно, когда энтузиазм инструктора и музыка в сочетании создают приятные впечатления от тренировки. Определенно. Я начала танцевать и двигаться в ритме, даже не осознавая, что занимаюсь спортом. Это одна из лучших особенностей зумба. Это больше похоже на танцевальную вечеринку, чем на тренировку. Я полностью согласен. Это отличный способ увеличить частоту сердечных сокращений и сжечь калории во время веселья. Считаете ли вы, что виртуальный формат удобно использовать вместе с движениями инструктора? Да, так оно и было. Инструктор был виден на экране, и я мог легко увидеть хореографию и следить за ней. Отлично! Чтобы все могли эффективно участвовать в виртуальном классе, важно иметь четкие визуальные эффекты и инструкции. Совершенно верно. Мне стало легче идти по ступенькам и оставаться на связи с остальным классом. Существовали ли какие-либо модификации или варианты для разных уровней физической подготовки в классе? Да,
Инструктор внес изменения как для движений с высокой ударной нагрузкой, так и для движений с низкой ударной нагрузкой, что позволило участникам выбрать то, что им больше всего подходит. Это замечательно. Это позволяет людям любого уровня физической подготовки присоединиться к занятиям и получать от них удовольствие. Я заметил, что в виртуальном классе были участники из разных уголков мира. Это была разнообразная группа. Это одно из преимуществ виртуальных занятий фитнесом. Они объединяют людей из разных мест, создавая ощущение глобального сообщества. Было приятно видеть энтузиазм и преданность делу всех, несмотря на то, что они находились в разных часовых поясах и условиях. Совершенно верно. Совместный опыт танцев и тренировок создает прочную связь между участниками, независимо от их физического местоположения. Я с нетерпением жду возможности присоединиться к другим виртуальным классам зумба в будущем. Это отличный способ оставаться активным и веселиться дома. Это просто фантастика. Виртуальные занятия фитнесом обеспечивают удобство и гибкость, что упрощает включение физических упражнений в повседневную жизнь. Спасибо, что побудили меня попробовать виртуальный урок зумба. Это был потрясающий опыт. Урок 13. Значение американских рек. Привет, Анна. Знаете ли вы, что эта река занимает особое место в американской истории и литературе, а также в воображении простых американцев? Привет, Джон. Это потрясающе. Реки часто имеют глубокое культурное и символическое значение в разных обществах. Совершенно верно. В Соединенных Штатах реки, подобные этой, сыграли важную роль в формировании нации. Они служат важными транспортными маршрутами, источниками воды для сельского хозяйства, торговыми и промышленными центрами. Да, и многие американские города и поселки были основаны вдоль берегов этих рек, что способствовало их богатой истории. Реки также вдохновляли писателей и поэтов, став фоном для культовой американской литературы. Именно так. Они символизируют свободу, исследование и дух приключений, глубоко укоренившийся в американской культуре. Я понимаю, почему реки занимают такое особое место в воображении простых американцев. Это правда. Они пробуждают ощущение природной красоты и вызывают воспоминания о неторопливых прогулках на лодке и пикниках у воды. Я полагаю, что эти реки также предоставляют возможности для отдыха, таких как катание на лодках, рыбалка и водные виды спорта. Да, они верят. Людям нравится кататься на каяках, каноэ и даже рафтинге по этим рекам, так как они увлекательно соединяются с природой. Удивительно, как реки могут приближать людей к окружающей среде и создавать незабываемые впечатления. Совершенно верно. Они дают ощущение спокойствия и возможность укрыться от шума и суеты повседневной жизни. Уверен, что живописная красота этой реки привлекает посетителей со всей страны и мира. Определенно. Многие туристы приезжают, чтобы полюбоваться природными чудесами реки и исследовать окрестности. Реки также играют жизненно важную роль в сохранении экосистем и поддержке разнообразных сред обитания диких животных. Это правда. Они необходимы для поддержания баланса природы и обеспечения среды обитания для различных видов.
Вдохновляет то, как предпринимаются усилия по защите и сохранению этих рек для будущих поколений. Совершенно верно. Сохранение природной красоты и экологического здоровья этих рек имеет решающее значение для благополучия нашей планеты. Я благодарна за возможность узнать о значении американских рек. Это увлекательный аспект их культуры. Я рада, что вам это интересно. Реки способны захватывать воображение и оставлять неизгладимое впечатление. Спасибо за то, что поделились этой информацией об американских реках. Это была восхитительная беседа. Добро пожаловать! Мне всегда нравится обсуждать темы, посвященные красоте природы и культурному наследию. Урок 14. Утренняя фитнес-программа. Привет, Анна. Я каждое утро хожу на пробежку. Это отличный способ начать день и оставаться активным. Привет, Джон. Это просто фантастика. Бег – отличное упражнение для сердечно-сосудистой системы, которое приносит много пользы для здоровья. Определенно. Это помогает мне очистить ум и повысить уровень энергии на оставшуюся часть дня. Я предпочитаю заниматься йогой дома в качестве утренней тренировки. Это помогает мне улучшить гибкость и способствует расслаблению. Это тоже здорово. Йога предлагает комплексный подход к фитнесу, сочетающий физические движения с осознанным дыханием и медитацией. Да, это позволяет мне сосредоточиться на дыхании и обрести внутреннее спокойствие перед началом дня. Бег и йога – это разные вещи, но и те, и другие способствуют хорошему самочувствию и физической форме. Совершенно верно. Очень важно найти физическую активность, соответствующую вашим предпочтениям и целям. Я согласен. Последовательность играет ключевую роль в поддержании физической формы. Занимаетесь ли вы йогой каждый день? Да, я стараюсь сделать это ежедневной практикой. Это задает позитивный тон дню и помогает мне оставаться в тонусе. Это отличная преданность делу. Я восхищаюсь твоей преданностью практике йоги. Спасибо. Бег тоже требует дисциплины. Как сохранить мотивацию бегать каждое утро? Я нахожу мотивацию в чувстве выполненного долга и прилив эндорфинов, который я получаю от хорошей пробежки. Удивительно, как физическая активность может улучшить наше настроение и общее самочувствие. Совершенно верно. Упражнения могут улучшить наше физическое и психическое здоровье. Я согласен. Важно прислушиваться к своему телу и заниматься тем, что помогает нам чувствовать себя хорошо. Это правда. Мы должны уделять приоритетное внимание уходу за собой и выбирать упражнения, которые нам действительно нравятся. Разнообразие также играет ключевую роль в предотвращении скуки и поддержании энтузиазма к нашим занятиям фитнесом. Определенно. Занятия разными видами спорта делают жизнь интереснее и бросают новые вызовы нашему телу. Не могу не согласиться с этим. Все дело в том, чтобы найти баланс и сделать то, что лучше всего подходит для каждого из нас. Совершенно верно. Итак, будь то бег или занятия йогой, давайте и дальше будем уделять приоритетное внимание своему здоровью и благополучию. Не могу не согласиться с этим. За здоровый и активный образ жизни,
который приносит нам радость и жизненную силу. Ура! Пусть утренние занятия фитнесом продолжают поднимать нам настроение и способствовать нашему общему счастью. Урок 15. Написание эффективных электронных писем. Привет, Анна. Как насчет текста письма? Очень важно, чтобы оно было кратким и точным. Привет, Джон. Я полностью согласен. Четкие и лаконичные электронные письма с большей вероятностью будут прочитаны и поняты. Определенно. Люди ценят, когда основное сообщение легко доступно без лишних подробностей. Важно сразу указать цель письма, чтобы получатель знал, чего ожидать. Да, четкая тема и краткое введение помогут определить контекст письма. Именно так. Затем мы можем предоставить необходимую информацию или кратко и напрямую запросить ее. Отказ от длинных абзацев и использование маркеров или нумерованных списков может улучшить читаемость. Совершенно верно. Разбивка сложной информации на легкоусвояемые фрагменты облегчает ее отслеживание. Кроме того, важно использовать вежливый и профессиональный тон в письме. Правильно. Важно относиться с уважением и вниманием к выбору слов и общего тона. И не забудьте проверить правильность перед отправкой, чтобы убедиться в точности и избежать ошибок. Да, проверка письма на предмет орфографических и грамматических ошибок свидетельствует о внимании к деталям и профессионализме. Определенно. Очень важно произвести положительное впечатление с помощью нашего письменного сообщения. В некоторых случаях также полезно резюмировать или дать четкий призыв к действию в конце письма. Отличное замечание. Если вы отправите конкретный запрос или выполните следующие действия, вы сможете быстро ответить на него. Совершенно верно. Сохраняя краткость и актуальность наших электронных писем, мы бережно относимся к времени получателя. Кроме того, мы повышаем шансы эффективно донести наше послание и достичь желаемого результата. Точно. Давайте вспомним, что эффективная коммуникация по электронной почте является ценным навыком в современном цифровом мире. В самом деле, это важный инструмент для профессионального и личного общения. Урок 16. Планирование отпуска. Привет, Анна. Если вы планируете остаться там, я бы посоветовал хотя бы неделю, чтобы у вас было достаточно времени, чтобы расслабиться и исследовать окрестности. Привет, Джон. Это отличное предложение. Недельный отпуск позволит вам погрузиться в атмосферу более полного погружения. Именно так. Это даст вам достаточно времени, чтобы расслабиться и в полной мере насладиться достопримечательностями этого места. Я согласен. Спешка в путешествии может быть утомительной и ограничивает возможность исследовать скрытые сокровища. Совершенно верно. Более длительное пребывание также позволяет вам погрузиться в местную культуру и образ жизни. Это правда. Вы можете найти время, чтобы попробовать местную кухню, пообщаться с местными жителями и узнать об их обычаях. Это отличный способ глубже понять место, которое вы посещаете. Определенно. Кроме того,
Неделя позволяет гибко планировать мероприятия и проводить время в свободное время. Правильно. Очень важно соблюдать баланс между осмотром достопримечательностей и отдыхом во время отпуска. Не могу не согласиться с этим. Речь идет не только о посещении туристических мест, но и о том, чтобы насладиться впечатлениями. Совершенно верно. Неторопливые прогулки, посиделки в кафе и просто погружение в атмосферу могут быть такими же незабываемыми. Да, эти моменты случайности часто приводят к неожиданным открытиям и прекрасным воспоминаниям. В этом и заключается прелесть путешествий, погружение в неизвестность и возможность увлечься новыми впечатлениями. В самом деле, более продолжительный отпуск дает возможность завязать крепкие связи и завязать незабываемые воспоминания. Это также дает возможность отправиться в спонтанные приключения и отклониться от строгого маршрута. Совершенно верно. Иногда лучшие впечатления случаются, когда мы отказываемся от планов и выбираем направление в нужное место. Это так. Так что, будь то неделя или даже больше, наслаждайтесь отдыхом по максимуму и наслаждайтесь каждым моментом. Урок 17. Креативные идеи для обеда. Привет, Анна, сэндвичи, салаты и десерты. Ух ты, это намного лучше, чем обычно. Привет, Джон. Я подумала, что мы могли бы приправить наши варианты обеда и сделать их более интересными. Это отличная идея. Разнообразие – это изюминка жизни, даже когда речь идет о наших полуденных блюдах. Совершенно верно. Давайте начнем с бутербродов. Мы можем поэкспериментировать с разными видами хлеба, начинок и спредов. Да, мы можем попробовать хлеб ручной работы, такой как чиабатта или фокачча, и попробовать уникальные сочетания мяса, сыра и овощей. А для салатов мы можем добавлять сезонные фрукты, жареные орехи и острые заправки, чтобы придать им аромат. Мне нравится идея добавлять фрукты в салаты. Это придает освежающий оттенок и уравновешивает пикантные элементы. Определенно. Мы также можем экспериментировать с текстурами, добавляя хрустящие элементы, такие как гренки или поджаренные семена. Звучит очень вкусно. Теперь давайте перейдем к десертам. Мы можем выйти за рамки обычного печенья или пирожных. Совершенно верно. Как насчет того, чтобы попробовать домашнее фруктовое парфе со слоями йогурта, мюсли и свежих ягод? Отличное предложение. Это более здоровая альтернатива, которая в то же время удовлетворяет наших сладкоежек. Мы также можем поэкспериментировать с энергетическими шариками без выпечки, приготовленными из орехов, фиников и какао, чтобы получить удовольствие без Мне чувства нравится, вины. как это звучит. Это удобный и питательный способ утолить тягу к еде в течение дня. Именно так. Используя эти креативные идеи для обеда, мы сможем улучшить качество наших блюд и сделать их более приятными. Приятно думать о безграничных возможностях и восхитительных сюрпризах, которые ждут наших вкусовых рецепторов. Определенно. Давайте откроем для себя кулинарные шедевры и создадим в обеденное время впечатления, которые оставят нас довольными и вдохновленными. Спасибо, что предложили эти креативные идеи для обеда.
Я уже с нетерпением жду нашего следующего ужина.